Всем привет, на канале Настя Карамелька. И я играю в пиццу, как готовить пиццу. И скажите, когда я забуду потом делать, какую формочку, напишите, пожалуйста, в комментарии. Я пока круглую возьму. Так, кетчуп. Вот такой, да, вкусный. Колбаски. Вот такой. Бара-бара-ба-ба-бам-бара-бам. Сырка вот вот. А это сделала. А нет, овощи давайте. А бананы. Так, грибочки. И яички. Теперь в печку. Ладно. На минуту прошла. Именно на минуту. Бам-бам-бам-бам-бах. Так, девку. Нет, не такую. Вот такую. Петрючку. Ой, это очень сложно выбрать. Это вот так вот. Вокруг пиццы. Она не будет съедобна. И у меня реклама. Ням-ням-ням-ням-ням. Домино нельзя. Давайте все скушаем. Кусочки оставили. Пата-пата. Ой. Пах. Я замуж выхожу. За Лаврика. А сейчас он уже может. Если он узнает, что ты приходил, помнишь, тогда с Лёшкой Зайцевым не изменял? Скотина. А он ей тогда замуж выхожу. На. Приходил, получится, что только на второй вес. На. Забавный шпик в угаре не считается. А месяц, как сука, сутра, приехать. Пока предки на Алтай в поход ходили. Настя, это дерзко не надо. Правда. Не собираюсь уже Хоть женат, но мы это исправим. Тем более, слышно с вами сестра, иначе никак. А, конфеты тоже можно? Поставить, чтобы не засветиться, и собираться водить. Нет, в принципе, нельзя. Конфетку можно. Тише. Нельзя. Можно. Нельзя. Можно. Извините. Можно. Пицца. Да, важливый лес.
решение администрации. Не, на все-таки тебе такой концерт забывал. Один город, где московский звезд, они там Ну кому ваше творчество новое? Вы что, как ребенок? Вы что, не видите, что ли? Лаковый кусок. Да здесь все что угодно можно сбросить. Хотите отель, хотите в отеле бордель. Прощальный будет ваше выступление. Наверное, так с музыкой и вдвоем желательно. О, Николай Петрович, вот с вашей музыкой только помирать. У меня репертуар. А кто же? Чего? Знаете, когда я с вами рядом, мне просто... Ладно. Нет. Всем пока, вы были на канале Настя Карамелька.